Реакция кыргызских патриотов и других активистов на высказывание таджикского генерала продолжалась почти всю неделю. Был проведен даже пикет таджикского посольства в Бишкеке, участники которого требовали наказать генерала, но это как в анекдоте про басмачей и курбаши. Андрей Тукумбаев собрал мнение разных политиков, экспертов и общественных деятелей. Очередным поводом для обострения конфликтной ситуации на кыргызско-таджикской границе стало на минувшей неделе высказывание начальника управления МВД Таджикистана по Сагдийской области Абдуллона Джувонова. Недавно назначенный на этот пост генерал сообщил 12 февраля на пресс-конференции в Худжанде, что по фактам пограничных конфликтов возбуждено 16 уголовных дел и 27 граждан Кыргызстана объявлены в розыск, но затем добавил: Если поднять историю, в прошлом Баткен никогда не был кыргызской землей, но предки привели кыргызов и дали им тут землю, а сегодня это стало проблемой для нас. Такой экскурс милицейского генерала в историю вызвал вполне закономерный протест в Кыргызстане. МИД выразил обеспокоенность, а полпредства правительства в Баткенской области заявило, что своим провокационным заявлением генерал Навджувонов разжигает межнациональную рознь. Своими провокационными заявлениями начальник УМВД Сагдийской области генерал-майор Абдуллон Навджувонов нарушает мир в приграничном районе и разжигает рознь между двумя народами. Последовала и реакция ряда политиков. Например, экс-премьер-министр, бывший министр внутренних дел Феликс Кулов написал на своей страничке в Фейсбуке: К чему может привести политика тупого солдафона? Думаю, понятно любому человеку. Навджувонов, кстати, был освобожден от должности замминистра внутренних дел Таджикистана и переведен на работу в Сагдийскую область. Как мне стало известно, в качестве почетной ссылки, чтобы дать ему возможность доработать до достижения предельного возраста. В июле ему исполняется 55 лет, и продлевать дальше срок службы ему уже не будут. Поэтому он выпрыгивает из трусов, чтобы показать свой гнилой ура-патриотизм. Экс-премьер считает, что МИД должен требовать от Таджикистана увольнения Абдуллона Навджувонова с поста главы управления МВД по Сагдийской области. Но если быть кратким, ситуация заключается в том, что этот генерал, начальник Сагдийского ОВД, скажем так, мягко, крайне неудачно выступил. И это повлекло соответствующую реакцию. На мой взгляд, здесь не просто стоит неудачное выражение, но кроме этого это провокационное заявление о том, что это была исконно таджикская территория. И опасность заключается в том, что человек этот, заявивший об этом, он должен уйти немедленно в отставку. 14 февраля в МИД был приглашен посол Таджикистана в Бишкеке Назирмат Ализада. Ему была выражена крайняя обеспокоенность кыргызской стороны. По мнению Кулова, одним лишь проявлением обеспокоенности здесь не обойтись. Политик считает, что если Навджувонова не уволить, тот будет делать все, находясь на своем посту, чтобы доказывать свою правоту, поощряя территориальные претензии таких же, как и он, провокаторов. А во вторник в Бишкеке прошел митинг у здания таджикского посольства. Митинговавшие требовали от властей Таджикистана привлечь Навджувонова к административной ответственности, а от руководства Кыргызстана объявить таджикского генерала персоной нон-грата. Присутствовавшая на митинге экс-депутат Джогокукинеша Камила Талиева обратилась к руководству МИДа соседней страны. Мы хотим узнать позицию официальных властей Таджикистана по заявлению генерала, поэтому пришли к посольству. В принципе, наш МИД должен был написать ноту с требованием официального ответа от Республики Таджикистан. Но мы, граждане Кыргызстана и жители Баткенской области, выражаем несогласие с Абдуллоном Навджувоновым. Если Таджикистан не претендует на Баткен, начальника управления МВД по Сагдийской области должны уволить. Никто из таджикских дипломатов с митинговавшими не поговорил, но реакция МИДа Таджикистана все же последовала. В среду министр иностранных дел Таджикистана Сираджидин Мухиддин официально заявил, что глава управления МВД по Сагдийской области высказал свое личное мнение, которое не отражает позицию руководства республики. Наша официальная позиция по всем пограничным вопросам излагается на заседаниях межправительственных комиссий двух стран. Только заместитель премьер-министра, который является председателем двухсторонней комиссии со стороны Таджикистана, или МИД, могут высказывать официальную позицию страны. Однако провокационные слова о том, кому якобы принадлежала ранее территория Баткенской области, сотрудник МВД Таджикистана высказал не на дружеской вечеринке, а на пресс-конференции, как представитель государства. В таком амплуа делится своим сугубо частным мнением поступок, недостойный офицера правоохранительных органов. Речь идет не о факте непрофессионализма Навджувонова, а о намеренной провокации.
Возможно, генерал действовал по указке деструктивных сил, которым выгодна напряженная ситуация на кыргызско-таджикской границе, считает экс-начальник отдела по борьбе с коррупцией ГКНБ. Это целенаправленная, была точечная, выверенная, проведенная акция, результатом которой будет потом. Вот увидите. Народ же по-разному воспринимает это. Таджики это по-своему поняли. Наше кыргызское население это по-своему поймет. Мамытканов считает, что расчет лиц таджикской стороны, заинтересованных в скупке земельных участков с кыргызской стороны, прост. Основан на следующем. Чем дольше будет решаться проблема делимитации госграницы, тем больше можно отнять территории нашей страны. Людей к этому. А заявление таджикских генералов о том, что эта земля никогда не принадлежала кыргызам, рассчитано в первую очередь для того, чтобы деморализовать наших граждан, которые очень слабы в идеологическом плане, и чтобы побудить их еще быстрее продавать свои земли. И с другой стороны, они таким образом дают посыл своим гражданам, что скупайте там земли любыми способами, законными, незаконными. Вместе с тем, слова, сказанные Навдживоновым, идут вразрез с доброй волей первых лиц Кыргызстана и Таджикистана. Президенты Сооронбай Джейнбеков и Эмомали Рахмон не раз встречались по вопросам скорейшего урегулирования проблем границы. Заявление же Навдживонова противоречит решениям, достигнутым на высшем уровне. Это можно расценивать как саботаж со стороны сотрудника государственных органов, считает представитель Совета безопасности в ШОС. Вместо того, чтобы успокоить людей, вместо того, чтобы призывать людям спокойно решать задачи, поставленные перед ними даже президентами, главами государств двух стран. И наши президенты их 2 раза встречались. Прямо в Баткене встречались, в Душанбе встречались, здесь, в Кыргызстане встречались. И часто встречают на саммитах. По мнению Феликса Кулова, следовало обратить внимание на то, соответствуют ли политические взгляды главы управления МВД по Сагдийской области политике добрососедства и дружбы с Кыргызстаном, которую декларирует руководство Таджикистана. Этот человек настроен реваншистски. И многие таджики, которые там живут, они тоже настроены, ну так скажем, агрессивно. И отсюда происходят вот эти приграничные конфликты. А экс-секретарь Совета безопасности уверен, что путем обострения ситуации приграничную проблему не решить. А пограничные вопросы решать всегда обоюдно надо решать. Односторонне никогда не решалось. Это тупиковый вариант. Надо обоюдный. Путем консенсуса, путем прямого диалога, учитывая интересы двух государств, они должны по справедливости должны решаться. И мы, наши деды, наши отцы веками решали так, спокойно решали этот вопрос. Если стороны диалога по госгранице будут углубляться в историю, переговоры непременно зайдут в тупик. Так считает экс-губернатор Баткенской области Султанбай Аджигитов. Участникам переговорного процесса нужно взять за основу соглашение о государственных границах, достигнутое президентами обеих республик в 2092 году во время переговоров в Алматы. В разговоре с корреспондентом Пятого канала он пояснил свою точку зрения. Абсолютно легитимный и имеющий юридическую силу документ – это вот Алматинское соглашение 1992 года, на момент развала Советского Союза. То есть отсюда и нужно плясать. Если мы начнем ударяться в историю, вглубь истории, даже в рамках Советского Союза, что, собственно, показала 30-летняя практика, мы в тупик зайдем. И урегулировать проблему кыргызско-таджикской границы нужно не только путем дипломатии. Истоки приграничного конфликта коренятся в годами нерешаемых вопросах ирригации транспорта, считает Айджигитов. Если вот эта демаркация не происходит, она затягивается, значит, его нужно другим вопросом. Нужно просто границу закрывать собственным населением, чтобы оно никуда не уезжало. Более того, нужно на приграничной территории, на бесспорной части, нужно выдавать земли. Строить инфраструктуру, заселять людей. Понимаете как? Экс-губернатор считает, что нынешняя ситуация на кыргызско-таджикской границе, грозящая Кыргызстану потерей территории, представляет собой не только результат происков сил, недружественных Кыргызстану. Это закономерный итог многолетнего бездействия прежних руководителей страны, которые считали социально-экономические проблемы приграничных земель сугубо провинциальными и второстепенными. Андрей Токамбаев, Вячеслав Кравченко, Пятый канал. Главные итоги.